Все начинается с семьи, и радости, и беды, и заблуждения твои, и первые победы. Придется ниточка судьбы в родительском уж доме. Каким тебе в дальнейшем быть, в семейном пишут томе. Для меня и моей семьи огромная честь быть частью семьи почетных железнодорожников, семьи Храповых. Искренне хочу поделиться историей трудового пути семьи моего мужа, Храпова Вячеслава Александровича. О трудовой династии машинистов Храповых в локомотивном депо Минск говорят с нескрываемой гордостью, ведь на предприятии они такие единственные. Трудовой стаж представителей этой уважаемой железнодорожной семьи почти 135 лет, и годы, проведенные на магистрали, они считают лучшими в жизни. Пишут в статье газеты «Железнодорожник Беларуси». Первым профессию машиниста выбрал прадедушка мужа Петр Храпов. Родом он из Ряжска, Рязанской области, России. Еще во время Великой Отечественной войны Петр Сергеевич водил локомотивы с военной техникой, продовольствием к линии фронта. Был награжден медалями за оборону Москвы, за победу над Германией в Великой Отечественной войне. После освобождения Минска здесь и обосновался. Прадедушка среди коллег пользовался большим уважением. Еще до войны Петр Сергеевич был удостоен знака «Почетный железнодорожник». Благодаря отцу профессию машиниста выбрал и его сын Анатолий, дедушка мужа. Анатолий Петрович Храпов в локомотивном депо отработал 53 года, 40 из которых водил поезда. Дедушка Анатолий за многолетний добросовестный труд удостоен самой главной награды – знака «Почетный железнодорожник». Его супруга, бабушка мужа, Галина Викторовна, тоже связана с остальной магистралью. В 44 года она работала в железнодорожной больнице. На белорусской железной дороге трудится и их сын Александр Анатольевич, вот уже 40 лет. Есть у него особенная награда. Он первым на дороге удостоился знака за безаварийный пробег на локомотиве в 1 миллион километров. Важно, что Александр Анатольевич своим трудом старался не подвести отца, быть достойным памяти деда. Железнодорожницей стала и супруга Александра Храпова, Нина Николаевна. Вот уже 34 года Нина Храпова трудится на станции Минск сортировочной секретарем начальника. Повзрослевшие их дети выбрали свою стезю. Старший сын, мой супруг Вячеслав, преподает физику. Младший Денис стал дальнобойщиком. Теперь у почетных железнодорожников подрастают внуки-правнуки. Нашим детям, Александру и Андрею, действительно интересно и впечатляюще было узнать трудовую историю дедушки, прадедушки и прапрадедушки, почетных железнодорожников. Как знать, быть может, в будущем они также продолжат путь трудовой династии Храповых. Все начинается с семьи. И в этом наше счастье.